Так, всем привет, меня зовут Иван, это Артем. Сегодня у нас третья серия ответов на вопросы. Маленькое отступление. Если у кого-то возникают срочные вопросы, то вы их можете задать на нашем форуме, ссылка будет в описании. Там Артем старается более мобильно на них отвечать. Так, еще один момент. Если вы хотите попасть к Артему на прием, то также контакты вы найдете на нашем форуме, ссылка будет в описании. Никнейм у Артема Фортмастер. Так, начнем с первых вопросов, которые были заданы на нашем сайте. Задает Дэн. Всем привет. Только на прогретый движок, стоя на месте или при медленном движении вперед, чувствуется дергание легкое, как будто на механике плохо отжимают сцепление. Если подушки двигателя, то почему потом все исчезает или еще хуже? Что может быть? Легкое. А двигатель неизвестно какой, 2-литровый, 1.6. Нет, не написано. Желательно писать все-таки какой объем мотора. Да, при каждом вопросе, если вы не первый раз задаете, каждый раз пишите характеристики машины. Вероятнее всего, если двигатель 1.6, то это может быть связано с пробоем высоковольтного провода на свечу. Это обычно проявляется в виде подтраивания мотора или некоторого поддергивания при движении. А что тут прогретый движок, не прогретый? Ну, на холодном моторе может быть слегка повышенный оборот, и это может меньше чувствоваться. Но на самом деле нужно исключить эти моменты перед тем, как продвигаться дальше в диагностике. То есть нужно обязательно проверить свечи, провода. А что подушки двигателя? Подушка двигателя проявляется, в основном это вибрация. В основном она даже на холодную. При заводке мотора это повышенная будет вибрация ощущаться, особенно на руле. А при езде, ну, на автомате это приключение D или R. То есть когда будет выдаваться нагрузка на двигатель, вибрации будут усиливаться. Ну и внешне подушку видно, если она проседает, то ее видно даже внешне, что она просела. Спасибо. Так, следующий вопрос. Cool SNZ. Приветствую. Владею FF2 2007. Не работает сигнализация ремней безопасности. Лампа на панели не загорается при включении зажигания. Возможно ли полное отключение данной функции? Может, старый хозяин отключил? Не работает лампочка ремней. Может быть была авария и сработали преднатяжители ремней, и соответственно после этого, конечно, бывает, что отключают эту функцию. Это элемент безопасности, который активной безопасности, о котором вы должны быть в курсе, если он не работает, потому что это связано с жизнью и смертью. А это можно проверить с помощью диагностики? Да, с помощью диагностического тестера дилерского можно, естественно, эту систему все проверить, активирована она или нет. Так, Медведь 30. Привет, Артем из Астрахани. Спасибо огромное за советы и помощь со сцеплением. Просьба такая, не могли бы снять ролик, как проверить самому подвеску? Заранее спасибо. Можем снять ролик. Ролик? Как проверить подвеску. Видеоролик. Видеоролик, как проверить подвеску. Или какие-нибудь советы, даже, что нужно. Ну, если машины на подъемнике, то можно, конечно, будет снять проверку, но это нет в рамках ТО. Обычно проверяется на передняя и задняя подвеска последовательно, исправность ступичных подшипников, исправность шаровых шарниров. С передней подвески их не так уж и много. Все это можно, конечно, при следующей возможности мы тогда обязательно это снимем. Сейчас, к сожалению, подъемник занят, и мы не сможем машину посмотреть.
Так, следующий вопрос. Сова. Вопрос про тормозные шланги. Машина 2006 года с пробегом 120 тысяч. Внешний вид шлангов не вызывает опасений. Но инструкция гласит о замене после 100 тысяч или 6 лет эксплуатации. Что думает об этом мастер? Наверняка есть какая-то практика. Нет, по тормозным шлангам у Ford Focus 2 нету регламентных работ. Ну, кстати, вот у меня 2060 пробег, в машине 6 лет еще ни разу не меняли. Нет, шланги обычно меняются. Я не сталкивался с этим даже после 300 тысяч или даже 500 тысяч. Есть машины, которые ездят с родными шлангами, и проблем нет. Если нет никаких повреждений механических, то их менять не стоит. Так, Сергей Серов. Здравствуйте. ФФ2 рестайл 2008, 1.6 на ручке 115, испанец, как у меня. Так, временами очень туго переключаются передачи, при этом где-то треть хода педали пустая. После прокачки сцепления все проходит на 2-3 месяца. В чем может быть проблема и пути ее решения? Это первая часть. Обычно это связано с рабочим цилиндром сцепления. Но либо он не очень качественный, либо некоторые цилиндры выходят таким образом из строя. Вот какие-то текут, у них течь сильная и сразу же проваливается педаль, а некоторые начинают очень немножко подтекать, и в основном это происходит при длительном движении по трассе. Потому что когда вы работаете активно педали сцепления в городе, то все это держится дольше. А если человек двигается длительно по трассе и потом замечает, что у него плохо стало работать сцепление и появляется свободный ход на педали, то это явный признак выхода из строя рабочего цилиндра сцепления, который находится в коробке передач. Такое встречается. Так, вторая часть вопроса. При резком нажатии на газ происходит хлопок и потеря тяги. На скорости при резком ускорении небольшие рывки. Спасибо. При нажатии на газ хлопок и потеря тяги. Детонация, хлопок. Ford Focus 2. Да. 1.6. 1.6. 115. Но если не было с двигателем, но это может быть как механическая неисправность. Это может быть неисправность как самого двигателя, но связанная, допустим... Но хлопок это детонация имеется в виду? Хлопок это, скорее всего, выстрел в систему впуска или систему выпуска, в зависимости от того, где-то может быть плохо, не очень герметично закрываются клапана, как один из вариантов, либо какая-то неисправность с системой подачи топлива или искрообразования. Ну, это такой достаточно сложный вопрос. Ну, опять же, желательно делать диагностику. Тут есть разные варианты. Тут нужно, опять же, начинать с простого и осмотреть свечи, провода, нет ли пропусков зажигания. С такими симптомами можно даже померить и компрессию. Понятно, спасибо. Значит, следующий вопрос. Максим Волченко. Какое масло заливать в Ford Focus 3, двигатель 1.6, Duratec 125? Ford рекомендует Castrol 5V20. Многие говорят, что угорает. Я такое масло редко где встречаю. Как быть с маслом? Но такой же двигатель использовался на Ford Focus 2. Принципиально он ничем не отличается. Можно заливать 5V30 старого образца масла. Такое. Это стандартное масло. А можно заливать 5V20. Такое. Разница в них, ну, соответственно, это масло старого образца, это масло нового. Масло нового образца, оно является более высокотехнологичным продуктом, и у него улучшенные характеристики смазывающие. Это, но могу сказать сразу, что и на масле старого образца
С двигателями особых проблем не было. В основном это масло нового образца, оно предназначено для моторов нового поколения EcoBoost. Здесь даже внизу есть сноска. Для двигателей EcoBoost. Они более высоко нагруженные моторы, и, соответственно, характеристики масла улучшены для... А что значит угорает? Да нет, это надуманно, это не угорает. Оно при определенных неисправностях двигателя расход масла может повышаться. Но это не связано с маслом, это связано с мотором, с его технической исправностью. Так, Алексей Костицын. Как попасть к вашему специалисту? Где он находится? Ну, Артем находится в Москве. Контакты сможете найти на нашем сайте. Ссылка будет в описании. Так, и выражает благодарность, ждет еще наших видео, что очень приятно. Спасибо. Так, Василий Теркин. Здравствуйте, сенсеи. Великодушно... Великодушно прошу вашей мудрости в решении мучащего вопроса. Зимой на прогретом фокусе 2007 1.8 TD-CI очень тяжело включается первая передача, прям с усилием. Ощущение, будто на сухую, не смазанным механизмом работаешь. Вторая... После прогрева? Зимой на непрогретом. На непрогретом включается с усилием первой передачи. Вторая и последующая втыкается как по маслу. Эффект пропадает после 5-10 минут езды. Спасибо за вашу альтруистическую деятельность по повышению, просвещению фокусников-нубов. Разница в чем между прогретым и непрогретым мотором? Разница там получается в жидкости масла, ну, в его в текучести масла. То есть оно с прогревом, ну, если это касается только первой передачи, а вторая, третья, четвертая даже и на холодном включаются нормально, то может быть вероятно, что это что-то с синхронизатором первой передачи, что он подношен. Нет, а потом говорит, что эффект пропадает. Но эффект может пропадать из-за того, что масло становится более жидким, и может быть с этим связано. Вариантов неисправности, на мой взгляд, при плохом включении первой передачи, на мой взгляд, максимум 3. Первое — это неисправность синхронизатора первой передачи. На холодную, видимо, чтобы скорость включилась хорошо, нужно одно условие. Синхронизатор, он уравнивает скорости входного-выходного валов. Соответственно, при холодном масле, может быть, ему это сделать сложно. Но когда оно разогревается, то это синхронизатору, даже и неисправному, проще остановить вал. А при холодном масле, когда оно очень густое, то, соответственно, наверное, это сделать ему сложнее, синхронизатор. Про сцепление не скажу, что оно неисправно, потому что если бы было неисправное сцепление, то, скорее всего, плохо включались бы и остальные передачи, потому что сцепление, оно сразу на все передачи влияет. А регулировка трассов тоже вряд ли может на это влиять, потому что регулируется только трос выбора передач, а трос включения, он не регулируется, соответственно, не может быть из-за него. Если и на горячую появятся такие явления, как плохое включение передачи, то это уже будет поводом для разборки коробки. А пока я думаю, что это допустимо. Так, Алексей Прынь. Добрый день. Как ты решил заменить лампу освещения салона на диод? Поставил диод. Не работает подсветка при открытой двери. Работает только при принудительном включении, а также при среднем положении выключателя постоянно горит, хотя раньше медленно гасло. Поставил обратно старую лампу, проблема осталась. Подскажите, пожалуйста, в чем причина? Может, предохранитель какой-то? Если да, где искать? Или в самом плафоне есть что-то мне непонятно? Заранее благодарен за ответ. Ford Focus 2 2007. Этот вопрос лучше, наверное, чтобы осветил электрик на форуме Алексей Иван. Надо конкретно его спросить. Он там тоже отвечает.
Хорошо, попробуем ваш ответ осветить на форуме. Переадресовать, да, потому Да. что тут немножко такой узкопрофильный он. Хорошо, спасибо. Значит, следующий вопрос. Макс Салкин. FF2+, ну, рестайлинг, наверное, да? При постановке на сигнализацию горит дисплей бортовика. Засекал время 20 минут, потом гаснет. Да. Но стал замечать, что через некоторое время он опять включается, и порой даже утром подходишь к машине, замечаешь, что он горит. Как это исправляется, и было еще у кого такое? По идее, бортовик после погасания не должен включаться до следующего снятия сигнализации. Да, такая есть проблема. Это проблема? Она, да, впоследствии будет даже выражаться в том, что она, если аккумулятор старенький, то он может вообще садиться за это, потому что это потребление идет постоянно. Если машину оставить больше, чем на Ладно, сутки, то... Ладно, что машина сама не заводилась и не уезжала. Ну, да. Ну, проблема это скорее связана с модулем и вообще как бы ее решают. Я Ну, просто это сам лично диагностика этим не есть. занимаюсь, но да, проблема известна. Там что-то окисляется в модуле, и вследствие там попадания влаги, и со временем вот эта проблема появляется. Ну, не на всех, конечно, машинах, но есть. Ну, то есть, На рестайлах-то точно. ну, к кому И- обращаться? К электрикам? К диагносту? Ну, вообще это ремонтопригодная проблема. То есть ее, да, электрик должен быть в курсе, и ну, Подсушить. к нему можно будет обратиться. Так, следующий вопрос. Акцент 1921. Спасибо за видео, очень интересно. Подскажите, пожалуйста, двигатель 1.8 125 2009. Летом при включении кондиционера в салоне становится слышен непонятный гул, вой. Раздражает. Снаружи, если под капот залезть, вроде не слышно. Зимой, так как сейчас пробовал включать кондиционер, все тихо. Это нормально или что-то стоит поменять? Грешу на ролик. И еще зимой при прогреве посвистывает ремень, причем только при прогреве. Это возможно исправить? Спасибо заранее. При прогреве на рестайлах, Становится слышен непонятный гул, вой при включении кондея. Начинает ну, у выть. кондиционера отдельный ремень. Надо, во-первых, посмотреть, исправен ли он, сам ремень. Потому что при включении кондиционера начинает работать, идет нагрузка на ремень привода кондиционера, это во-первых. А во-вторых, появляется нагрузка на сам компрессор кондиционера. Бывает, что выходит подшипник из строя муфты кондиционера. И появляется Соответственно, гул. он может отдавать, да, гуловой. Но обычно он, конечно, слышен под капотом. Потому что если вы говорите, что под капотом его не слышно, то очень странно. Потому что все основные системы, которые с кондиционером связаны, они находятся как навеска на двигателе. А в салоне только исполнительные механизмы отопителя. Но То зимой, есть- видишь, он включается тихо, а летом только гудит. Только летом гудит. А зимой А зимой тихо. кондиционер вообще физически не включится, потому что он не включается при отрицательных температурах. Это кондей или климат-контроль? Или в любом Кондиционер не случае? включается при отрицательных температурах. На любых. Или Ну да. климат-контроль как бы только. Климат-контроль включается, но не включится сам кондиционер. То есть там засветится приборная панель климат-контроля, вы можете ей оперировать, но сам кондиционер не включится, сам компрессор. Вот и вторая часть вопроса. Зимой при прогреве посвистывает ремень, причем только при прогреве. Что, Только возможно при ли прогреве, исправить? да. Потому что Возможно ли на рестайлах ролик нового образца меняется на ролик дорестайлинговый. И, соответственно, к нему идет ремень свой. И ресурс ремня увеличивается. И вот это подсвистывание должно исчезнуть. Это такой заводская еще проблема была. Но когда-то она решалась даже по гарантии. Но, соответственно, не все ее решили. И это Но у было... меня не возникало такой Да, проблемы. потребуется покупка ролика старого образца плюс ремня старого образца. Он длиннее, чем ремень от рестайлинга.
либо просто замена ремня приводного. Но это может просто ненадолго оказать положительный эффект. Хорошо, спасибо. Так, следующий вопрос. Ильнур Гайнанов. Хочу самостоятельно сделать чип-тюнинг своего FF2 2008 1.8. Есть LMN адаптер, да? Откуда мне взять саму прошивку? Человек хочет сам сделать чип-тюнинг, где ему взять прошивку? Но их вообще пишут программисты, прошивки есть разные, от разных людей. Они Но на специализированных обычно их форумах, продают, да? это нужно в интернете На посмотреть. специализированных форумах Вместе с программатором можно купить и прошить двигатель. дорого. Обычно люди не покупают сами программаторы, обращаются к людям, у которых уже они есть, и, соответственно, от 5 до 8 тысяч, в зависимости от того, как вы найдете человека. Так, Дмитрий Шорников. Доброго времени суток. У меня такая проблема. Периодически на табло загорается оранжевый восклицательный знак и знак пробуксовочной системы, а также появляется ошибка, усилитель рулевого привода неисправен. И через 5-10 секунд все пропадает. При этом руль также легко крутится. Машина 2009, 1.8 с ЭГУР. Заранее спасибо. Электроусилитель руля, который у вас установлен, имеет, соответственно, электрическое питание и электрический двигатель как исполнительный механизм. И управляется он модулем. Все эти элементы могут иметь электрические неисправности, потому что механические вряд ли. Если он непосредственно работает, насос, значит механика исправна. Течи нет и электродвигатель работает, то, соответственно, необходимо делать при наличии этих ошибок диагностику, считывать ошибки и на основании считанных ошибок искать, где есть проблема. Иного здесь варианта нет. Так, Евгений Большаков. Постоянно перегорают лампочки ближнего света. FF2 2005, пробег 202 тысячи. Интересует эта особенность этого авто или бракованные лампы? Последние лампочки покупал Philips за 1400, хватило на 1,5 месяца. При замене лампы нельзя брать ее за стекло пальцами. Это первое. Второе. Проверить уровень заряда и аккумулятора. Он не должен превышать 14 вольт. Но это делается просто мультиметром. Третье. Это сами лампочки должны быть качественные. Остром Philips это считается, конечно, качественные лампочки. Плюс еще создается такое впечатление иногда, что они часто перегорают, когда лампочки меняют одну за другой по одной. То есть одну поменяли, проходит некоторое время, вторая перегорает. Соответственно, опять меняете ту, подходит черед той, которую вы поменяли до этого. У некоторых такой складывается момент. У меня тоже перегорает, но я где-то раз в полгода, наверное, меняю лампочки. Сейчас, да, купил какие-то дорогие, то уже прилично езжу на них. Так, следующий вопрос. Хоствуд. FF2 рестайл 2 литра 2008. При трогании и переключениях небольшие рывки, толчки, что ли. В общем, переключения не плавные. Что это? Автомат. Тут следующий комментарий аналогичное МКПП, но Хоствуд не пишет, что у него. АКПП? Нет, не написано. То есть FF2 рестайл 2 литра 2008. При трогании и при переключениях небольшие рывки. Я так подразумеваю, что это автомат, потому что если бы это была механическая коробка, то тут от ноги зависит, как вы сцепление отпустите, с рывком или без рывка. На автомате в первую очередь проверяется, соответственно, уровень масла в коробке и состояние масла. Потому что если оно имеет горелый цвет, то есть такой черный, то, конечно, это говорит о том, что подгорели фрикционы. Но следующим шагом будет снятие поддона автоматической коробки и осмотр магнита, который расположен на поддоне. Если на магните много стружки, то значит, естественно, механический износ, и придется
менять какие-то элементы. Но непосредственно это нужно смотреть. Хорошо. Так, Алексей Чарухин. Подскажите, кто знает ФФ2 2006, 1,6 100 литров. В задней подвеске слева появился сильный металлический стук при приезде неровностей, как будто кувалды бьют. Только стук этот при плюсовых температурах. Если ниже 5, то стука нет. Стойки сухие, яйца мененные. В задней подвеске на втором фокусе может быть в основном два варианта. Либо это амортизатор вышел из строя, он как раз может выдавать такие вещи, как будто удар кувалдой. Потому что если он на отбой плохо срабатывает, допустим, а на сжатие срабатывает, а на отбой не сдерживает усилие пружины, то это будет происходить резко и со звуком. Ну, а мелкие подстукивания бывает вызываются задними колодками, как ни странно, потому что если дисковые тормоза, то при ослаблении пружины, ну, бывает, что ее разгибают при замене очень сильно, и она перестает поджимать колодку заднюю, и на неровностях происходит подстукивание, но это меньше связано с температурой. Ну, по задней подвеске, если там не сломана пружина в задней подвеске, еще такой вариант может быть теоретически. Но опять же он с температурой особенно не связан. Хорошо, спасибо. Так, следующий Андрей Зинов. Добрый день. ФФ2 Дорестайл 2006, 2 литра, 125 тысяч пробег. Хотелось бы спросить, вечная проблема на ФФ2, судя по обсуждениям на синем ФФ-клабе. Глухое постукивание в передней подвеске на неровностях на малой скорости. Лежачие полицейские нормально проходят. Гладкие ямы, впадины тоже нормально. А вот когда неровность, например, после бульдозера на гусеницах или стыки какие-то мелкие на дороге, то начинает хлюпать. Поменял стойки, амортизаторов со всеми опорниками и пыльниками. Стойки стабилизаторов, задние сайлентблоки передних рычагов, проблема все та же. Ну, опор не меняли? Глухое простукивание. Опора амортизаторов. Там еще есть опора амортизаторов. Теоретически бывает такое, что они тоже вызывают подстукивание, но это очень редкость большая. На мелких неровностях. Все остальные шаровые шарниры, это шаровые, непосредственно стойки стабилизатора. Это все проверяется на подъемнике обычно. Ну, бывает, что амортизаторы плохие попадаются, но был у меня вот недавно случай, когда практически рабочие амортизаторы были источниками постороннего звука. Ну, то есть такие случаи, это форс-мажорные, тоже случаются, и нельзя их исключать. Иногда приходится даже ставить какие-то подменные элементы. Иногда приходится делать диагностику с помощью отсоединения тех же стоек стабилизатора, то есть исключение каких-то систем. Хорошо, спасибо. Так, следующий вопрос. Султан 74. Немножко непонятно мне вопрос, но посмотрим. Значит, при XX, наверное, при 20, прыгают сильно и глохнет даже обороты. Дроссель чистил, что делать? У кого была такая проблема? ФФ 1.8 рестайлинг. Ford Focus 2 1.8 рестайл. Да, ну это что значит прыгают при 20, обороты. При 20. Прыгание оборотов может на 1.8 быть связано не только с частотой дроссельной заслонки, а еще и с прошивкой, потому что там зачастую проблема всегда была даже изначально это в системе управления двигателем, в программе управления двигателем. Ну, как вариант, это смена прошивки управления, перепрограммирование. Так, следующий вопрос. Илхит Боксон. Здравствуйте. Слышал, что моторы фокусов одноразовые. А все-таки можно ли выполнить какой-то внутренний ремонт? И каков вообще ресурс моторов? Также хотелось бы узнать про моторы EcoBoost, их надежность, ресурс, ремонтную пригодность. Спасибо. Моторы ремонтируются на Фордах, потому что, на обычных, не EcoBoost'ов. Они ремонтируются, потому что есть неоригинальные запчасти.
ну, на двигатель, кольца и поршни. Все это можно купить. Другой момент по экобустам, так как этот мотор более сложный, сам технически, у него высокое КПД, то чем сложнее двигатель, тем у него меньше надежность. Но это естественно. То, что касается ресурса у обычного двигателя, то он исчисляется там, ну, и 300 тысяч километров, и 400 Ты какой встречал? при нормальной эксплуатации. В общем-то, это, наверное, не предел. Ты какой встречал самый большой пробег? Самый большой пробег какой встречал? Ну, сложно сказать. Ну, 350 тысяч есть. Где-то так, да, 400. Ясно. Так, следующий вопрос. ДВН Хикс. Здравствуйте. Вопрос касательно КПП. Ford Focus 2, рестайл 1.6, 115, 2010. Во время езды переключение передач происходит с ерзанием. Первая, вторая и особенно третья передача. Нет плавности, приходится даже применять некое дополнительное усилие, чтобы затолкнуть передачи. В сервисах чешут репу, а официалы говорят, езди, пока не сломаешься. Беспокоюсь, что может привести к неприятным последствиям в будущем, что может быть, заранее благодарен. Плохо. Ну, вот эта проблема с включением передач, она может быть связана с кулисой. Потому что если это на горячую происходит, когда мотор уже прогрет, то может происходить плохое, тугое включение передач в связи с тем, что противовес, который стоит на коробке, к которому подходит трасса переключения передач, ну, кулиса так называемая, она может плохо двигаться на оси именно на горячую, потому что металл расширяется, ее там подклинивает. Для этого нужно снять этот противовес, почистить там все и смазать. Соответственно, но это выясняется вот в результате, если поднять машину, снять вот эту крышку пластиковую, туда, куда подходит как раз трасса переключения передач к коробке, и попробовать, как там двигается этот противовес на оси. Если он подкис и двигается туго, то нужно вот эту сделать процедуру. Ну, естественно, если сцепление работает нормально и педаль не проваливается, то, в принципе, это единственный вариант. Если все передачи плохо туго включаются, то, соответственно, это, наверное, скорее всего, проблема в этом. Спасибо. Значит, старый солдат. Вопрос по поводу замены масла в КПП ручка 1.6 C-Max. На форуме какой-то пост писал, что все масло не поменять, и при сливе масла довольно-таки много остается старого в коробке. Как поменять все масло? Ну, полностью слить масло с коробки, его приходится оттуда высасывать какой-нибудь трубочкой или шприцем, потому что нет возможности слить, нет тливной пробки на этих коробках. Это коробка IB5. И ее либо снимать и выливать оттуда масло через отверстие, куда вставляется вал приводной, либо высасывать его оттуда принудительно с помощью шприца. Соответственно, в регламенте замены масла в этих коробках нет. А вот это вот отверстие, которое все думают, что это сливное, Оно все сольется. Нет, а на самом деле это что за отверстие с пробкой? Это фиксатор, штока выбора передач. То есть это не сливное отверстие? Это не сливная пробка. Хорошо, спасибо. Алексей Кукош, наверное, извините, если не так. ФФ2, рестайл 1.6, 115, 2009. Вопросы по ремонту передних рычагов подвески. Закис болт, как открутить? В частном сервисе мастер даже и большим рычагом не открутил, боялся сорвать. Есть ли риск, что рычаг лопнет при установке новых сайлентблоков? Официалы стращают. Пробег 100 тысяч почти, пора менять сцепление, спрашивают. Симптомы: ухудшилась тяга при старте. Ремень ГРМ менять или подождать 120 тысяч? Частый сервис рекомендовал на 90 тысяч поменять.
Значит, закис. Болт вообще очень сложно оттуда высверлить, если это передний болт на переднем рычаге, потому что задние болты обычно не закисают. Но если закис болт в сайлентблоке переднего рычага, в переднем сайлентблоке, то его физически оттуда только высверлить можно. И его невозможно выкрутить, его невозможно даже выпилить оттуда, потому что болгарку просто не подлезет к нему. Вот. Соответственно, в таких случаях его либо нагреть, но его можно нагреть, но, соответственно, имейте в виду, что может сгореть сайлентблок. А передний сайлентблок на переднем рычаге отдельно я ни разу не видел, чтобы он шел как запчасть отдельно и ни разу не менял. Если задний сайлентблок меняется на переднем рычаге, то передний сайлентблок не меняется. И, соответственно, придется в любом случае менять рычаг. Но выкрутить его можно путем нагрева этого болта и с помощью большого рычага пытаться его открутить. Либо высверливать, но такой болт высверлить, я думаю, что это достаточно сложно. Его пугает, что может лопнет рычаг. Но рычаг не так дорого стоит. Там лучше задуматься о том, как сохранить подрамник, потому что рычаг это не такие большие деньги. А вот если придется менять подрамник, это уже будет более плохим вариантом. Так вот, пора менять сцепление на 100 тысяч. Сцепление меняется непосредственно по признакам его неисправности. То есть это либо пробуксовка диска, момент ускорения, если обороты увеличиваются, а скорость не увеличивается, то, соответственно, это является пробуксовкой сцепления. Ухудшилась тяга при старте, это не сцепление? Ухудшенная тяга при старте, это вряд ли сцепление, потому что сцепление, оно, во-первых, педаль начинает брать где-то в самом конце, педаль сцепления, в самом верху. Это говорит об увеличенном износе диска. Либо если течет подшипник, потек, то, во-первых, будет влажно внизу на стыке коробки с двигателем, во-вторых, будет увеличенный ход педали сцепления, то есть будет появляться воздух в системе. Ну, вследствие того, что будет вытекать жидкость, и сцепление будет срабатывать необычно, не как всегда. Это тоже чувствуется сразу же. Ремень ГРМ. Плюс ко всему могут появляться вибрации на педали сцепления. Если сам подшипник выходит сильно из строя, то педаль сцепления начинает вибрировать, и звук посторонний появляется, типа свиста. Вот. А ГРМ меняется по регламенту, по фордовскому регламенту раз в 8 лет или 150 тысяч километров пробега. Но многие люди пытаются поменять его немножко раньше, но 130 тысяч километров это в принципе нормальный пробег для замены ремня ГРМ. Так, Александр Долгов, уже третий вопрос нам пишет. Так, к лету хочу заменить тормоза, как диски, так и колодки. Советуют оригинал или аналог АТЕ. Но хочу сэкономить хоть немного. Смотрю на комплект от Брема. Что скажете, ваше мнение? Насколько они схожи по эксплуатации, по срокам, например? Колодки какие? Ну, ты какие ставишь? Да, разные есть вообще варианты. Есть и менее дорогие, чем АТЕ и Brembo. Есть и... он хочет и диски, и колодки поменять. И диски, и колодки. Да, есть менее дорогие, и тоже они работают. Насколько хватает? Тормозов? Да. Ну, в зависимости от стиля вождения. Кто-то за 20 тысяч колодки выходит из строя, кто-то, ну, тормозные колодки, я имею в виду, кто-то и до 40 тысяч проезжает. Диски в среднем 1100 где-то, 80-100 тысяч. Тоже в зависимости от того, насколько агрессивно ездить. Так, следующий вопрос. Влад Белодворцев купил Ford Focus 2 до рестайлинг, автомат 1.6 дизель. Утром, когда заводишь машину, очень большие обороты, около 2000. А когда переводишь передачу в драйв, обороты падают до нормальных. Почему? Ну а после прогрева они нормализуются или точно так же
холостые постоянно 2000 оборотов. Но на холодную повышенные обороты, это естественно. Ну, надо понимать, если Ну, пишет оно только на горячую обороты повышены, то это неисправно. А так, Ну, особенно дизель с утра, наверное, будет, да? ну, Тарахтеть. вообще с дизелями мало как бы общаюсь, но по идее надо вообще смотреть, как оно на горячую себя ведет. Так, Антон Марченко просит, чтобы мы свет спереди поставили. Ну, мы немного поставили, это просто нельзя трогать, она очень хрупкая конструкция. Так, вообще молодцы. Был я у Артема, очень грамотный спец. Приятно смотреть. Так, Хост Вуд. FF2 рестайл 2 литра. На холостом ходу при опущенной педали сцепления прослушивается посторонний звук из коробки MTX-75, легкое постукивание. При нажатой педали звук пропадает. Что это и как лечится? Стоит ли с этим ездить или срочно в сервис? Нет, срочно в сервис не надо, это двухмассовый маховик подстукивает. Но со временем у них возникает такого плана неисправность, как вот это вот подстукивание. Двухмассовый маховик представляет из себя сдвоенный маховик, там, где одна масса относительно другой подпружинена, и, соответственно, при работе крутильные колебания гасятся с помощью именно маховика. В отличие от других систем, где крутильные колебания гасятся пружинами на диске сцепления. То есть, значит, в данном случае маховик немного неисправен, и при замене сцепления последующий имейте в виду, что, скорее всего, придется менять и маховик. А сейчас можно ездить, да? в принципе? Но пока да. Просто это будет увеличиваться со временем стук. Так, Александр Долгов. Еще, друзья, проблема. Плохо стал работать омыватель заднего стекла. У меня Ford Focus 2 2007, струя еле идет. Что это и где искать проблемы? Думаю, если в салоне где-то повреждение, то пахло бы не замерзайкой. Заднюю дверь разбирал, все в порядке, помогите. Ну, как диагностика, нужно снять шланчик с форсунки, нажать на омыватель, посмотреть, хорошая ли струя идет из шланга. Если из шланга идет нормальная струя, нормального давления, то, соответственно, проблема в форсунке. Ее либо почистить, либо поменять надо. Так, еще вот дополнение. После небольшого ДТП, при котором согнул немного усилитель бампера переднего, появилась вибрация ощутимая, как мне кажется. Может, ошибаюсь. Могло ли ДТП повлиять? Заранее спасибо. Согнул. Вибрация может возникнуть вследствие неисправности опоры двигателя. Нужно проверить, не оторвана ли она. Правая опора двигателя со стороны ремней. Она одна. Проверяется она либо с помощью подручных средств, просто нужно поддомкратить мотор и завести его. Если вибрация пропадет, значит, соответственно, это проблема в опоре. Спасибо. Так, Дима 51615 просит, кому не нравится наша рубрика «Проходить мимо». Пишет, что может у нас и нудно, зато правильно. Но мы будем исправляться с каждым видео. Я по себе чувствую, что становится все более увереннее. Не все сразу. И благодаря нам он собрал полфокуса. Ждет вторую половину. Так, Олег Ткаченко. Огромное вам спасибо, что продолжаете вести вашу рубрику. Артем, вы просто находка для тех, кто приезжает к вам ремонтировать свои машины. Им крупно повезло. Я в Подольске мыкаюсь по разным сервисам. Так что было по совести, чинили нет. Пока не нашел. Скажите, пожалуйста, вот из практики двигателей Ford Focus 2 рестайлинг 1.6 100 сил, ресурс какой? И еще вопрос, мой пробег 92 тысячи, масло в механической коробке не менял, стоит ли уже сейчас заменить? На осмотре масло в норме светлое.
В коробке масло менять вовсе не обязательно. И у Форда не регламентирована замена масла в коробке. Но все-таки, ну, если есть возможность, можно поменять. Да? Почему нет? Ну, я не думаю, что это даст какие-то положительные результаты. Ну, можно, конечно, и поменять. Плохого ничего не будет. Просто, может, и хорошего не особо много. Ну, в зависимости от пожеланий человека. Если хотите, поменяйте. Но масло в коробке заливается там на весь срок службы агрегата, либо в случае форс-мажора, если капитальный ремонт, какой-то подшипник выйдет из строя, то, естественно, заливается новое масло, потому что после ремонта коробки старое утилизируется. Но это случается крайне редко и не связано с качеством масла, просто с ресурсом каких-либо деталей в коробке. Вот. Так, Дмитрий Котов, подскажите, с какого вы города, если с Москвы, то возможно ли к вам приехать на диагностику или ремонт? Возможно. Но А. надо позвонить просто и договориться о времени встречи, чтобы не произошло накладки. Контакты на форуме. Контакты Заходите, есть, да. пожалуйста. Телефон, адрес. Да. Так, последний вопрос. Алекс 8291. Что может быть, подскажите, на скорости временами задницу уводит? Чью задницу? Куда Временами. уводит? Временами на скорости. Может, это колея? Типа. Ну, Временами вой задницу. может издавать какой-нибудь из подшипников. Нет, уводит. А, уводит? Уводит. То есть он едет и из задницы начинает куда-то уходить. Ну. Машина начинает криво ехать. Ну, Приходится подруливать. во-первых, проверка давления в колесах, проверка подвески на предмет лифтов, резина должна быть ровная, не сильно изношенная, потому что из резины тоже бывает. Ну, если все вышеперечисленное исправно, то проверку, регулировка сход-развала. Других вариантов нет. Если не было сильных аварий и сильных деформаций кузова, то, в общем-то, это вот от простого к сложному, как обычно. Колеса, давление в шинах, наличие люфтов и износа деталей подвески и проверку углов схождения колес. Больше вариантов никаких нет. Все, спасибо, Артем. На этом все. Новые вопросы задавайте в комментариях. Скоро увидимся. Спасибо. Пока.